Тема конференции серьезная и актуальна. Терроризм и экстремизм. Зло, которое разжигает национальную, религиозную и социальную ненависть. Первый и основной способ помочь от навязывания негативных взглядов подрастающему поколению – профилактические беседы. Наши ребята молодые, они при опросах говорят как раз-таки, что не знали, что за то или иное действие грозит уголовная ответственность. И поэтому, в принципе, в своей работе, как одно из предложений, все-таки рассказывать об этом, называть статьи, называть реальные сроки, которые может получить тот или иной молодой человек за то или иное действие. Предостеречь, остановить, искоренить проблему. Вот главная цель сегодняшней конференции. Важно понимать, у нашей религии совсем другие ценности и понятия. Спикеры обсуждают самые острые вопросы и предлагают разные способы их решения. Трактовать священные тексты по своему усмотрению. Вот я знаю очень известных ученых, которые действительно являются светилом исламской науки. У них есть свои каналы, но там просмотры очень мизерные просмотры. Но есть другой, который не имеет абсолютно религиозного высшего образования, но набирает десятки тысяч просмотров. То есть он говорит то, что людям интересно, молодежи интересно. Сегодня вербовщики уже полностью перешли на так называемый онлайн-формат. Социальные сети – одна из наиболее эффективных площадок для вербовки несознательной молодежи. Современные мессенджеры – благоприятная среда для распространения идей терроризма. Соответственно, и эти вопросы сегодня обсуждаются. И одно из предложений, которое сегодня уже озвучено, это все-таки усилить работу в социальных сетях, в сети интернет, для того, чтобы вот эти люди, которые хотят дестабилизировать нашу обстановку здесь, в республике, посредством влияния на молодежь, все-таки не достигли своей цели. Наша задача – противостоять этому. По данным МВД России, в среднем до 80 участников экстремистских группировок составляют молодые люди в возрасте от 14 до 20 лет. Поэтому мероприятия подобного рода проводятся в большинстве случаев именно в образовательных учреждениях. Это такие, как юность в сапогах, где ребята из средних образовательных учреждений смогли принять участие в военных частях, где им демонстрировали условия военной службы. Также комитетом по делам молодежи проводились семинары в колледжах, где доносилась информация по недопущению вовлечения молодежи в деструктивные, негативные ячейки общества. В завершение конференции собравшиеся сошлись во мнении, что с этой проблемой необходимо бороться всем вместе, сообща, не давая ни малейшей возможности вербовщикам затуманить мозги неокрепшей молодежи. Хава Гагиева, Сулейман Костоев, Магаз 24.